есть информация от непосредственного начальства о том, что помощь пошла. Однако подтверждения из города нет. Я созванивался с командиром Днепра Юры Березы. Он это тоже не подтверждает. Значит, я не могу говорить ни наряд сил, который там сейчас есть, ни количество боекомплекта, не сколько дней там можно держаться. Вся эта информация, естественно, закрытая. Но она далеко от идеала и прекрасно известна командованию. Я думаю, что требуется там, командующему АТО принять решение и либо дать команду на выход из города, на прорыв, практически, либо ввести дополнительные силы. Вчера была информация о том, что колонна к нам идет. Потом эту колонну завернули. То есть то, что вы читали, плюс-минус, плюс-минус, это фактическое отображение реальной ситуации. Даются одни команды, потом другие. Потом войска растягиваются блокпостами по всей территории. В общем, на данный момент подтверждения о приходе помощи у меня от людей нет.